Друзья, привет! Это снова я с новостями. Наконец-то наступила зима. Как всегда, неожиданно. Сегодня уже 16 декабря 2024 года. Идет снег. Ну, уже снег выпал уже дня 3-4 назад. Первый снег. Ну, сейчас уже второй, там, третий потихонечку начинается. По новостям передают, что там уже и ледяные дожди, там, что-то такое там может быть. Проблемы еще пока серьезно не начались, но потихонечку к этому идет. Как можно об этом сделать вывод? Как я делаю вывод потихонечку? Ну вот первый снег прошел. Вот посмотрим дорогу. То есть первый снег прошел, его не почистили. Вот, не почистили никакие дороги, тротуары почищены не были. Естественно, снег утаптывается, уплотняется. Потом второй снег проходит, на тот накладывается новый. И дорога, которая была по факту как бы четырехполосная, ну нет, она двухполосная, но в 4 ряда машины спокойно проезжали по ней. В моменты пробок, там, не знаю, когда нужно вот объехать. Ну, простой пример, вот этот перекресток Гагарина и Восстания. Здесь вот мы стоим вот на одной полосе, а оттуда едет по другой. И все. Ну, а в сухие летние погоды там могли двое проезжать, и здесь двое. Особенно, когда вот на этом перекрестке подъезжаешь, те, кто налево поворачивает, они, значит, ближе к левому ряду этой правой полосы, а к тем, кому нужно прямо и направо, они, значит, к правому краю. Сейчас, как видим, почти метр обочина занята снегом. Ну, такое явление у нас привычное явление, это обычное явление. Никто не собирается его чистить, сейчас, по крайней мере. А потом, вот, когда уже проблема возникнет, на самом деле проблемы возникать уже начнут сейчас. Сейчас начнут, машины уже не помещаются на дороге, обязательно будет кто-то за день другой, притрется. И потихонечку там опять это ОСАГО, ДТП оформлять и так далее. На этой неделе, может быть, вполне возможно, будут еще посильнее снегопады. И вот потом мы уже с вами посмотрим хронику того момента. Но на самом деле сейчас вам скажу, тот снег, что мы сейчас увидели на обочинах дорог города Казани, этот снег не будет вычищен с обочин никогда. То есть, получается, он растает сам где-то в марте или в апреле следующего года. Ничего, никуда не вывезут. Самые центральные улицы, ну, может быть, проспект Ибрагимова, там, Декабристов улицу, там, может быть, там, не знаю, иногда там немножко вот магистральные такие большие улицы, проспект Победы, конечно же, там, центральный, там, Вахитовский район, да, там вполне возможно еще и вывозят снег, может быть, будут вывозить. Да, там просто так складируют. Хотя и там тоже, я покажу вам еще попозже, огромное количество материалов, где обочины будут завалены ростом с человеческий рост, с сугробами. Это я вам попозже покажу. Еще этот момент не наступил, но я знаю, что он будет. То есть, получается, у нас зима пришла неожиданно. Дворников в последний момент определяется, что их не хватает. А кто пойдет работать за эти зарплаты? Кто пойдет? А вы посмотрите только, какие зарплаты предлагаются дворникам, слесарям, те, кто реальную работу на земле выполняет. Это власть буржуазная, она хищническая, она импотентна по сути, власть. Если, например, скажем, небольшие проблемы решать там такие бумажного характера, там как придумать законы, написать, отписать, отсудиться, присудиться, такие проблемы власть решает. Да, она хорошо, как бы говоря, справляется с ними. Ну, максимум, может, там небольшую денежку на пособие распределить, там, что-нибудь подобное. А вот решать реальные проблемы наведения порядка, вот с этим самым же снегом, да, опять мы посмотрим, вот тут начинается магазин. Разве будет предприниматель чистить полностью, вывозить куда-то снег? Нет, конечно, он просто складирует около своей, значит, около своего магазинчика, он просто складирует этот снег. И будет он расти, этот сугроб, до тех пор, пока не достигнет высоты человеческого роста. Ну, когда достигнет, а там, может быть, получится
или машины городские будут чистить снег, или же он просто аккуратненько, предприниматель, ну что, дурачок что ли, что он будет деньги тратить на вывоз снега, он просто аккуратненько скажет своему дворнику, там, кого наймет, там, за 500 рублей, за 1000 рублей, там, наймет дворника какого-нибудь там, и тот снег выкинет на дорогу просто. А у нас в Казани так и делается. То есть, получается, накапливается снег около какого-то магазина, а предприниматели, значит, аккуратненько в часы пик на очищенную дорогу, где уже проехала машина, так удивительно, но бывают иногда такие моменты, на очищенную дорогу опять закидает тот же самый снег, ну, чтобы снова за чужой счет. Мещанское мировоззрение этих предпринимателей, оно сродни мещанскому мировоззрению большей части населения, в этом пассивной части населения. Мы не боремся, народ не отстаивает свои права. Ну, власть поэтому так спокойно и ведет себя. Она тоже не расстраивается. Ну, раз народ терпит, ему объяснишь, что сейчас трудный момент. Ну, раз трудный момент, все должны затянуть пояса покрепче, ну и как бы потерпеть. Народ терпит. Нашей власти повезло с народом. Но преподносит она это, как будто бы ей не повезло с народом. Такого терпеливого, такого всепрощающего народа еще не было. И вот этому Владимиру IV повезло с народом, что он ему все прощает, на все закрывает глаза и слепо верит всем этим сказкам, которые льются с телеэкрана каждый декабрь. А сейчас вся страна, все СМИ подготавливают население к вот этой вот опять же высочайшей встрече по телевизору, где наш самый великий кормчий будет снова направо-налево раздавать обещания и рассказывать, что оказывается у нас в стране хорошо, и власть со всеми проблемами справилась. И что все будет хорошо, все будет еще лучше, мы лучше всех, а все вокруг злыдни и противные люди. Другие страны, они враги, но мы хорошие. Вот это все мы услышим с вами 19 декабря. Ну вот как бы случайно получился и анонс этой вот, значит, говорильни с Первого канала. Ладно, как-то так. Вот такое зимнее настроение было. Решил к вам обратиться. Спасибо за внимание. Не забываем просматривать мои ролики. Ну и подписываться, конечно же, если нравится. Чем больше вашей реакции, тем больше у меня стимула. Спасибо.